Здравствуйте, с вами Слав Рейдик. В некоторых видео я называл себя Андрей, потому что было, чтобы больше было реалистичности. Ну, также извините, что я долго не снимал видео. Но мы сейчас ведем не об этом, а ведем о роли. И сегодняшний ролик будет в том заключаться, я, короче, построил слегка телефон и хочу его показать вам. Итак, поехали. Так я его запаковал. Ой, поехала. Вот такой уплотнитель. Тут а это пока не интересно, это его комплект весь. Подходим к самому телефону. Так, коробку убираю. Пока что. И комплект тоже. На сам телефон вы только интересно спросите а почему тут а, камера и вспышка на крышке я вот так ну там потому что выемка есть а там неудобно открывать крышку и там камера задевается то вот так вот Видит камера вспышка камера 2 мегапикселя ну, ой 10 мегапикселей Крышку убираем, подходим к самому аппарат, который я сел слева. Так, пакет убираем. Вот сам он. Вот это, как бы сказать, там, там динамика, видите, на той стороне не было. на крышке. Потому что они как бы не крепятся на такую. Они только на вот эту вот крепятся. А у нас она подходит вот так вот вот это датчик приближения А это камера передняя это разговорный динамик это динамик задний это сам экран вот это все кнопки тут тогда также имеется сенсорная панель вот это как бы сказать кнопки добавляются где вы хотите режим это дополнительные кнопки это принять вызов, отклонить вызов, включение, выключение еще. И это как во всех телефонах, вот этот вот кружок, ну, джойстик. Ну, у меня сейчас под рукой нет кнопочного телефона, у меня только сенсорный. Ну, мне это Вот это переделка. Переоделка это у нас сенсорная панель, чтобы типа мышкой управлять, потому что это на Windows. Программа Android. Это кнопки все. От 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и дальше 7, 8, 10, 11, 12. Ну, это не эти кнопки. Вот это в обычных телефонах тут вот такая вот панельчик. Панелька. А тут даже кнопки вот так идут. Но у меня совсем по-другому, у меня более реалистичный. Вот тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут 7, 8, 9. Тут а... звездочка, тут на 0, тут решет. Я вот это его задняя панель. Вот это вот, как бы сказать, я мы будем об этом судить. Вот видите, если как сюда, то она бы крышку не открывала. А у нас только так идет. А вот тут кнопка такая специально стоит. Это карта памяти такая большая. И симка. Ну, симка я ставила карту памяти. Так. Тут аккумулятор стоит. Тут там всякие системки. Сейчас мы достанем аккумулятор с такого комплектика. Вот аккумулятор я достал, и так мы его сюда всовываем. Так. Теперь так, что все там? там все зарядка, здесь. закрываем крышкой плотно. сейчас тяжело закрывать. Вот я закрыл, Вот так вот он выглядит. Ну, толстоватый чуть, но это Так, сейчас я покажу, что еще было в комплекте. Это я, придум... это я придумал такую зарядку. У Легош нет с... э проводов с То я сделал так. Это сама аккумулятор этой зарядки. Вот это... Разнем в телефон такая Это тут есть удлинитель так с лазером. Вот так вот он вставляется. Вот так зарядка выглядит сама. Это резетка. У нас там придумала. Вот. Теперь вот так подключаем сюда ее. Ой, не сюда, а подниз. низ. Только на одну. Это кнопка включения. А в вот этом Датчик 220 вольт, 10 вольт и 5 вольт. Итак, включаем пип. 220 вольт, оно быстро заряжается. 10 вольт не очень быстро, а 5 вольт медленно. Сейчас я покажу разъем сам этой зарядки. Ой, экран отвалился. Но ничего страшного. Так, вот. Вот, видите, экран. Так, зарядка пока. Убираем. Вот. Под вот этой заглушкой с дырочками. Да, давай открывайся. Вот, открылась. То, что я и говорил. Сюда вставляется вот этот вот разъем. Вот. И вот это вот так закрывается экран. Скоро мне необычно, но как это Телефон при зарядке снимает экран. Я, я, я тоже так не знаю, но так выдумывалось. Это я, этот телефон делал два, дня. Вот, заглушка сюда вставляем. А вот это, вот так вот он выглядит с зарядкой. Вот, так подключаем. Там включаем пип. Ну, короче, выключилось. И Выбираю мощность. Я включу на 10 вольт. И она будет заряжаться. Часик где-то. Ой, не часик, а 30 минут. Именно очень важно, чтобы он ну, тут принагли. Она заря... ну, зарядилась. Потому что так невозможно. Надо, чтобы была, была резетка под под наклоном и сам телефон под наклоном в эту сторону. Тоже. И все. И потом оно вот так вот вынимается, крутится, экран снимается, там берется так, берем пока вот так ложим, и тут берем, это уже часть и закрываем. И потом оно ну, вот так вот все основным закрывается. Вот это такая зарядка. Можно себе сказать. Вот. Вот. И дальше резетка. Ну вот сам телефон. Очень классно, если честно. Чтобы кого-то обхитрить. Если у вас в школе не разрешают телефон носить, вот такой телефон вполне можно носить. Вот такой. И... Он так был упакован, я его так запаковал, классно. И... И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И также... Что... Если вы хотите, чтобы я ну, позвонил вам, вы в комментариях оставьте свой номер телефона, и тогда мы с вами можем поговорить. И в следующем ролике будет лай лайф лайфхаки. Ну, это на следующий, на этот день же тоже будет. И, и потом на какой-то ролик я вам скажу в комментариях написать. Какой-то Ройсел. Ну, ну, пока.